На всякого мудреца довольно простоты. Первая сатирическая пьеса Александра Николаевича Островского. В ее сюжете драматург обрисовал реакцию московского дворянства на реформы 1860-х годов. Комедию принято считать знаковой для русского театра. В эти дни увидеть постановку смогут и зрители Росдрама. Пьеса, которая обошла лучшие площадки театрального мира, которая сегодня идет в лучших театрах Москвы, России, и которая, на наш взгляд, при всей своей литературном, при всем своем совершенстве, она, ко всему прочему, более чем актуальна до сегодняшнего дня и для Абхазии, что интересно. Но это особенность всех. Для постановки пьесы на абхазской сцене был приглашен режиссер Алексей Размахов. Молодой специалист в последнее время преимущественно работает в Москве. К работе с труппой Росдрама он приступил с большим энтузиазмом и интересом. Очень много постановок по этой пьесе, по России. Она действительно достойное место занимает вообще во всем творчестве. И особенное место занимает в творчестве Александра Николаевича Островского, потому что помимо чистой комедии, эта история, она еще достаточно драматична, как мне кажется, и при всей этой улыбке, ухмылке есть какой-то оскал у этих персонажей, которые на самом деле являются такими, не знаю, акулами сегодняшнего мира, прогрессивного, и мы старались эту историю достать из спектакля. Я и с ребятами максимально старался приблизиться вообще к Островскому. Колоссальный эксперимент. Такого Островского, я, может быть, не так много в жизни видел, но такого Островского я не ожидал. И это было очень интересно погрузиться в таком жанре, показывать Островского. И я думаю, что не только нам будет интересно это сделать, мы будем делать для вас. В роли главного героя пьесы Глумова актер Кирилл Шишкин. По стечению судьбы он и режиссер Алексей Размахов практически в одно и то же время учились в ГИТИСе и не раз пересекались в коридорах учебного заведения с именитой историей. Наверное, оттого быстро нашли общий язык при постановке роли. Поэтому работать с ним, по крайней мере, мне сложно, но очень комфортно. Мы постарались, чтобы эта история попала в сердца и в души каждого человека. Перед показом режиссер пожелал зрителям запастись хорошим настроением и больше улыбаться. А когда занавес был поднят, зал захватила атмосфера таинственности и напряженное ожидание. Перед тем, как заговорили герои пьесы, слово взяли декорации. Интересная работа театральных художников сразу привлекла внимание. Исааки, мы ангелы, а вот идет к тебе Христос, подойди и поклонись Ему. Он же не понял бесовского наваждения, не доумевался даже перекреститься, встал и поклонился, как Христу бесовскому действу. Глумов – единственный активный герой комедии, создает и ведет интригу. Он желает добиться личного преуспевания, при этом намерен использовать традиционно дворянские средства, получить выгодное место через влиятельных людей и жениться на богатой невесте. Классический образ в исполнении актера Кирилла Шишкина получился достаточно гармоничным. А старухи чем вы заплатили? Старухи? Я бы заплатил постоянным угощением, я бы ей носил бы собачку, подвигал бы под ноги скамеечку, я бы целовал бы постоянно ей руки. В спектакле многое зависит от светового и музыкального решения. Современные приемы сделали постановку ярче и веселей, отмечали зрители. Динамично очень играют, и игра актерская, конечно, выросла намного. По сравнению даже с первыми спектаклями, когда мы сюда еще ходили. Профессионализм во всем виден, и в звукорежиссуре, светорежиссуре, и в игре мы очень довольны. Вышли очень вдохновленные. Настолько все современно. Внешние люди меняются, условия меняются, а суть людей остается прежней. Вот этот спектакль как раз все это доказывает. Сатира – это сложный жанр, и его понимание зрителям в большей степени зависит от духовной подготовленности смотрящего. Амелия Бисмарк, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение.